Итак, доброе утро, друзья. Вот проснулся в 4, пока там все сделал, все свои приготовления. Вот, сейчас время 5, я выдвинулся на Волгу. Вот, суббота, посмотрим, что будет. Вообще, конечно, еду в свое старое место, излюбленное. Вот, ну, не знаю, в этом году не был там ни разу, а там как бы тоже там год на год не приходится. То повезет, то не повезет. Очень, конечно, интересно посмотреть. Там есть и канавки, прям хорошие, прям вот в одной точке. И есть сразу же там и мелячок, ракушечник, дно, камушки. То есть интересно будет проверить все это дело. Вышла рыбка, не вышла. Хотя там были случаи, ловили в этом году уже карася. Так что вот, будет вот, интересно мне самому даже проверить на разведку. А то как так-то, время мая, я там еще не был ни разу. Так что будем держать крестики, пальчики крестиками. Приятно ехать по такой дорожке. Что-то мы подъезжаем. Машинку кто-то оставил здесь. Дальше не поехал по какой-то причине. Неужели соблюдает 200 метров от дороги, от речки, либо дождями размыло плохую дорогу? Одно из двух. Хотя там дорога. Вот эти законы, конечно, тоже непонятны. Там дорога идет 200 метров. Но у него низенькая, возможно, просто не полез в грязюку, вот в эту. А мы сейчас попробуем, ой-ой-ой, сносит, проехать. Давай, красотка, выручай. У нас-то на моей малышке полный привод, поэтому я особо такие препятствия не боюсь. Ух, как подносит, подкидывает. Но мы едем. Едем. Отлично, срабатывает, все работает. Вот. Теперь осталась плохая дорога. А вот мы подъезжаем к нашему месту. Только было бы свободно бы. В принципе, стоянки-то есть свободные. Проехали. Сейчас там человек тоже один стоял. Говорит, тоже только подъехал. Тут все время едешь и думаешь, ой, как бы твое место бы осталось бы тебе, дождалось бы тебя. Но, судя по всему, вроде бы никого нет. Так что сейчас вот оно, местечко мое. Стояночка. Вот она, стояночка. Пока машинку так оставим. Потом перегоним, может, куда. Вот оно, местечко.
присутствует ветерок и начал какой-то капать дождь. Естественно, без свинства тут не обошлось. Судя по воде, воды, конечно, маловато. Вода была вот прям по эти кочки. Вот. Ну вот так. Вот такое вот местечко. Надеюсь, ветер не будет сильно нам мешать. Ну так, собирается дождик, но мы начнем. Так, я дома запарил комбикорм. Изначально просто залил водой его. Залил водой. Заливаю водой как? Насыпаю комбикорма и прям вот в уровень, как он есть, заливаю водичкой. И вот у сока я ехал тут, может быть, полчаса ему достаточно. И вот он весь уже рассыпчатый комбикорм этот. Так, по поводу каши. Кашу тоже сварил заранее. Вчера, то бишь. Вот. Смысл варенья, варить кашу эту. Мы туда, короче, литр воды, вот ровно литр воды отмеряем. И на этот литр воды мы добавляем пачку каши. Пачка каши — это 900 грамм. Вот. То есть вода закипела. Засыпали туда эту кашу. Она варится под крышкой. Ну, не знаю, сколько она там варится, минут 10. Но надо смотреть, главное, чтобы не пригорело. Ну, можно еще добавить капельку масла. Я не знаю, зачем я это делаю. Может быть, чтобы она просто между собой не склеивалась. Ну, капельку подсолнечного масла. Не обязательно подсолнечного, рафинированного, без разницы какого. Вот, потом открываю крышечку, там даже еще, может быть, водички сверху чуть-чуть остались, и она такая вся пошла пупырышками. Ну, дырочки такие, вулканчики пошли. Все отключаю, и она у меня там дальше уже настаивается. Ну, да, хорошо, главное, чтобы она, ну, была не пригоревшая. Так, кашка. Вся суть ее, вот она рассыпчатая, я ее сыплю. Она рассыпчатая у меня кашка вся. Засыпаем кашку. Полкило здесь. Естественно, на пол-литра воды, естественно, полкило. Ну, не полкило, а полпачки. Потому что одной кормушкой тут много не накидаешь. Прикормочку добавляем сразу же прикормочку. Тут запах у нее какой-то, как будто такое ощущение, что вообще просто панировочный сухарь. Пачки. Вот. И сейчас будем мешать и посмотрим, что из этого получится. Так, прикормка готова. Блин, 5:30 утра, надвигается какая-то туча непонятная, ветер. Блин, вот приехала опять. Ну ладно, это не суть, это мелочи жизни. Вот, короче, прикормочка. Берем, лепим из нее комочек лепим из нее. Крепко лепим. Так, это для проверочки. Кидаем в воду. Смотрим. Она должна начинать работать. Вот там вот дальше я уже кинул кусочек один. Вот этот. Вот его размывает. Сразу же такое же происходит на дне. Получается, что кормушка с крючочками, с пенопластом лежит как раз в эпицентре этого пятнышка. Вот, и как бы там не было закормлено на дне, рыбка все равно подходит на этот комочек и начинает его сосать. Оба-на, гром.
И когда она высасывает его, как раз засасывается ей пенопластик в ротик. Гром гремит, да. Ладно, будем забрасывать донку, что-то разговаривать. И будем смотреть, что получится. Вот еще вопросики по поводу пенопласта. У меня, правда, тут уже он есть, пенопластик. Я сейчас добавлю вот это то, что вчера покупал. Пенопластик. И попозже докрашу туда чесночка. Погодка, блин. Дождь гремит. Гром гремел. Сейчас так громыханул. Сейчас. О. Привет, гром. Я тебя слышу. Это гром, короче. Сейчас будет первая гроза у нас. И я как раз на рыбалке, как это скажется, на леще. Вот. Баночку мы ее сейчас закроем. И потрясем. И добавим свеженького чесночка. Вот и дождик пошел. Еще один вопрос, который задавали. Не как узелок проходит через кольца. Вот узелок у меня сейчас на данный момент находится вот где, от сдвоенной лески. Вот узелок. И считай, 1, 2, 3, 4 кольца. Потому что нагрузка большая при забросе. И просто вот эта единичная леска 0,4, она может перетереться где в начале или еще где, может, ну, грубо говоря, просто оторваться при хорошем забросе. Вот, поэтому узелок вот здесь вот и нисколько не мешает он забросу. Вот сейчас я буду забрасывать. Вот, попал на камушки. Но это ближняя точка, и как бы я ее, наверное, пользовать не буду. Просто был заклипсован с той рыбалки, так, поэтому первый запрос пусть будет так. Да. Дождик идет, а народ прибывает. Вот нашел на берегу пустую бутылку. Сейчас я вырежу из нее лепесточек. Какой-нибудь аккуратненький. Вот такой лепесточек получился. 2 дырочки сейчас. И все, и вперед. Заводные колечки.
Вот такие вот покупаю. Так, итак, оснащаем мы доночку. Кто-то спрашивал, какую длину делаю сдвоенной лески. Я не знаю, вот сколько. Вот столько примерно. Здесь обычный узел. Вдвойне продеваю. Затягиваю его крепко. Раз. Проверить. Вот. Крепко завязываем. Так. Теперь еще продеваем. Теперь продеваем мы наш лепесточек. Только что вырезанный. Лепесточек. Вот он у нас на ней болтается. И кормушечку свежекупленную. Кормушечку свежекупленную. Так. Часть готова. И теперь заводное колечко. Заводное колечко. Все очень просто. Ничего я не мудрю ни с какими узлами. Просто продеваю. Петельку обычную. Вот так вот раз. Ровненько посмотрели, что все было. Затягиваю. Все, у нас осталось сюда привязать поводки. Вот такая вот оснасточка. Сколько минут? 3-5 и готово. Так, итак, шагаем дальше по вопросам. Плетенку на поводке я использую вот такую. Она довольно тонкая. Ну и, в общем-то, хорошо себя зарекомендовала. Ну вот я привязал поводочек. Вот так вот он выглядит. Ну, это, грубо говоря, сразу два поводочка. О, поклевка была совсем маленькая, еле-еле. Ух. Ну вот и первый лещик. Вот он какой красавчик. Поклевочка еле-еле, чуть-чуть. Он тут так клюет. Ух, красавец, красавец мужчина. Так, ну а мы продолжаем разговор. Оснащаем донышки, продолжаем. Вот я обрезал концы. Получился вот такой вот поводочек. С двумя крючочками. Вот, складываем пополам их. Пополам складываем, берем и в заводное колечко. Вот, заводное колечко. В это же прям колечко, которое идет основная леска.
Мы через обычную петелечку их просовываем. Так вот, раз. Водочки маленькие получится. Сейчас просунем. Вот так вот. Просовываем. И подтягиваем. Вот что у нас получилось. Ну, можно вот так вот сделать. Оп, один покороче, а другой подлиннее. И подзатянуть. Со временем она тут подзабьется грязькой. И то есть будет это самое нормально все держаться. Вот. Естественно, и первое время, и потом, если крупный попадется лещ, как у меня сейчас тут он брымчит, вот, они будут вытягивать поводочки. Вот так вот он вытянет его, вот так попадется. Но это вообще не страшно, просто ну, как бы плетенка хорошая. И заодно будет с усилием будет тянуться. И тем самым мне почему нравится это, что я когда с усилием тяну его обратно, вытягиваю, вот так вот раз, ну, выправляю его. Сейчас легко, а потом-то будет с усилием. И я уже чувствую, что у меня плетенка, допустим, крепкая еще, и она выдержит еще нормальную рыбину. Вот. То есть я ее с усилием раз потянул, все, она крепкая. Если она уже где-то перетерлась или как-то подгнила, он просто чик отвалится, крючок, понятно. Хоп, перевязывает другой. Уже не так будет страшно, когда ты там его потеряешь, какую-нибудь плюху хорошую. А так вот, она, оснасточка, готова к использованию. А я буду ждать еще такого же леща. Так, ну а мы тем временем доночку перебросил. Ждем. Мы тем временем займемся чисткой чеснока. Обычный чеснок свежий буду добавлять вот в эту в свою прошлогоднюю баночку. Вот. Такой ветер, что сдул зонтик нафиг. Отозвалась плотвичка вот такая вот. Красивая плотвичка. Ну так, если с ладонькой, очень даже такая уже вкусная. Какая-то поклевочка была тихая.
Ну вот еще красавчик ко мне пожаловал в гости. Красавчик. Не такой большой, но все равно приятная рыбка. Так, ну а тем временем я закончил резать чеснок. Запах, конечно, такой ого-го, термоядерный. И закинул сюда еще пару пачек шариков. Вот так вот теперь выглядит моя уловистая оснастка. Пускай теперь пропитываются. Вот. Будут трясти, ходить. Будем... Ну, со временем они пропитаются. Поднялся ветер. Сейчас еще переброшу разок. Будем ждать дальше, что такую погоду обычно редко, но хорошие экземпляры. Время 9. Ветер поднялся штормовой. Даже не знаю, стоит тут дальше сидеть или нет. Но сейчас все-таки, наверное, часиков до 11 посижу. Но ветрище, конечно, не айс. При таком ветре ловить что-то некомфортно. Задувает. Как на море, короче, ветер. Итак, поклевочки прекратились окончательно. 2 часа уже. Перебросы, забросы. Кроме ветра ничего. В принципе, тут такое время, если я приехал в 5 и начал ловить в 6, то значит, наверное, приезжать надо с рассветом и уже ловить. И тогда, возможно, какое-то еще что-то проклюнется. Ну а сейчас не вижу смысла больше оставаться. Поэтому буду потихоньку сматывать удочки. Ну а улов сегодняшний уловчик выглядит примерно вот так вот. Плотвичка пойдет досаливаться у меня к той рыбке. Ну а Лешу, конечно же, мы сейчас либо жена сразу же зажарит свежачка, либо будем коптить. Ну вот, надеюсь, была полезная информация, которую я сегодня до вас донес. Пишите комментарии, обращайтесь, кто что еще, кому что интересно. На все отвечу. Всем пока, до новых встреч.